Спилить или оставить? Аварийные деревья не на шутку напугали родителей учеников школы номер 76. Старые сломанные клены растут вдоль забора учебного заведения и в любой момент могут упасть на проходящих мимо детей. По словам местных жителей, с этими зелеными насаждениями они безуспешно борются уже больше 5 лет. Почему деревья так и не спилили, разбиралась Екатерина Стывко. Старые клены расположились на улице Обской. Такую картину каждый день наблюдают ученики 76-й школы в Октябрьском районе. Здесь пролегает один из путей в это учебное заведение. Деревья растут вдоль забора, который граничит со спортивной площадкой. Обойти этот участок можно, но школьники обычно предпочитают короткую дорогу. Проблема, конечно, есть. Деревья старые, заваленные, в аварийном состоянии. Дети из соседних домов, мы видим, наблюдаем, что они сокращают дорогу таким способом, что вдоль дороги не идти, они проходят по Обской и проходят школу через недоступные пути. Эта ситуация сильно беспокоит родителей, ведь деревья могут завалиться как на школьную площадку, так и на спешащих на урок детей и частный сектор. В начале мая положение дел стало критическим, говорят очевидцы. Сильный ветер переломал ветки и еще больше оголил корни. Был недавно ураган тут, и даже искрили все деревья и провода, то есть, проблема такая существует. Если вниз спуститься, снять за гаражами, прям большой кусок дерева валяется, видимо, кто-то просто после урагана его убрал. В личном разговоре директор учебного заведения подтвердила, участок действительно может быть небезопасным, но зеленые насаждения находятся за пределами школы, поэтому все, что они могут сделать, это подрезать ветки, свисающие над спортивной площадкой, чем они обычно и занимаются. Жители улицы Обской и активисты-родители уже много лет пытаются добиться сноса деревьев. Я могу принести записную книжку с записям 6 лет. Прошу и в пожарную часть, и в электросети. Посылают друг другу, посылают. В конце мне ответили: нет вышек. К кому обращаться, чтобы нам вышку послали в этот город? Своими силами спилить клены тоже не получится. Во-первых, дорого. Стоимость таких услуг, по последним данным, может достигать 8 тысяч рублей. Во-вторых, на это требуется специальное разрешение. А вообще за состоянием зеленых участков должны следить районные агрономы. Мы отправили запрос в администрацию Октябрьского района. Там нам ответили, что о ситуации знают и деревья обследовали. Работы по сносу или обрезке аварийных зеленых насаждений запланированы на лето 2019 года. Как сказано в письме, сейчас ведутся конкурсные процедуры. Остается надеяться, что сломанные деревья не упадут раньше времени, дождутся спила, а местные жители и школьники наконец-то будут идти по улице без страха.